надо, там же вход будет крестный. В исправительной колонии номер 1, что в Верхнем Чове, режим строгий. Здешние постояльцы попадают сюда за тяжкие и особо тяжкие преступления. Сроки большие. И вера – то, что помогает выжить в условиях долгого заточения. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Осужденный Владимир Шедловский – человек, хоть и крещенный, но к истинной вере пришел лишь в 2014-м, когда попал на 8 лет в колонию за попытку сбыта наркотиков в крупном размере. Неправильно, конечно, жил, не ходил в храмы. Редко заходил, но не так, не воцерковлен. Воцерковлен – это более уже глубокое познание своей веры. То есть знать, что такое своя вера, что она тебе дает вообще. Со страстями бороться как вот. А этого не делал, поэтому... Наверное, здесь и оказался, может быть. Протоиерей Александр Минин окормляет эту колонию больше 20 лет. Первый пасхальный молебен по всем православным канонам он провел здесь 6 лет назад. Тогда на службу пришло 2 десятка осужденных. Через год в колонии появился храм в честь державной иконы Божьей Матери. И вот в этом году в пасхальном богослужении участвовало уже около 100 человек. После крестного хода отец Александр осветил святой водой пасхальные куличи и крашеные яйца для всех осужденных. А затем верующих постояльцев колонии батюшка пригласил на праздничные чаепития с конфетами и сладостями. Догмат церкви заключается в основе в том, что Бог стал человеком. Бог стал человеком Иисус Христос для того, чтобы человек стал Богом. Мы должны уподобляться Богу в своей жизни. А для того, чтобы уподобляться, мы должны это знать, к этому приобщаться, к этому идти. Вот, и этому, в принципе, и здесь их тоже призываем. Ничем не отличается, что мы там служение, что здесь. Священник бывает в этой колонии дважды в месяц, проводит службы в храме, крестит, причащает, исповедует. К нему обращаются и с мирскими просьбами, и за помощью в поиске своего жизненного пути. Отец Александр уверен, и в темнице можно быть свободным, если есть вера. Евгений Стокос, Наталья Литкевич, Олег Жуковский, телеканал Юрган, исправительная колония номер 1.